Gracias. No, no, no. Такие вот как э, агит-группы, как раньше были, которые занимаются именно профилактикой с детьми, которые там э, организуют какие-то общественные организации спортивные, э, ну, массово-политические организации, те, которые действительно вытягивают молодежь в пропасть. Это действительно пропасть. Вы посмотрите сейчас, какая идет проблема с детьми. В пятых, десятых классах они бегать не могут. У них сокращают спортивные программы. Это же страшное дело. Это же не здоровье, это, это утопия. Вот поэтому мы хотим, пытаемся, в этом случае создать такие условия для детей, они а оздоровление общества. Конференция, значит, мы пригласили наших партнеров э, из разных регионов, из общественных организаций, человек ведомств. Э, мы хотим э, донести до общества, что проблема потребления в школах, именно в школах, в территории, школы, территории учебных заведений, как э, алкоголя, как и наркотиков, других психотропных веществ, это превышает все нормы Дети на улицах между собой, вместо того, чтобы договориться, они пытаются более слабо унизить, уничтожить, ударить, вплоть до убийства доходят. Это же нередко, мы все это знаем, мы все это видим. Конференция, мы создали конференцию, пригласили всех представителей наших партнеров и так далее, для того, чтобы объявить о создании структуры агентства громадской безопасности. ВГУ Всеукраинской организация. организации. Мы планируем открытие на территориях школ, сельских школ, на базах групп продленного дня, на КТУ, техникум расположенных все, это открытие секций, кружков от спортивно патриотического характера управления. На базах будинков разрыв, расташованных, расположенных простите, в районных центрах, это будут военно-спортивно-патриотические клубы. На территориях областных центров это будут крупные отделения. you <laughs>